В данной лекции по моей системе спасения гармоничного развития я показываю технологии управления через структуру сознания и плюс даю определенные сведения по разделу учения, который относится к разделу образования. Значит, по управлению через систему собственного сознания по макродоступу, то есть по системе макроспасения, я предлагаю использовать технологию, которая относится к технологии предзнания и относится таким образом, что вы сами строите область как управления, так и область внешнего пространства управления. То есть в данном случае технология получается усложненная в том плане, что вы работаете одновременно практически в двух уровнях, как в самой области управления, так и работаете в области построения, скажем так, платформы, на основе которой вы управляете. Значит, с точки зрения доступа по системе макроспасения, то есть спасения от возможной, например, глобальной катастрофы, эта технология, она обусловлена тем, что вы сначала сознательно упрощаете задачу до уровня понимания, то есть вы выходите на духовный аспект или там ментальный, мыслительный или аспект, тот, который вам удобнее, например, может быть просто оптический аспект восприятия, когда вы понимаете, что нужно делать. То есть первый уровень данного управления заключается в том, что вы, зная, что вам нужно делать, вы должны сосредоточиться и уделить время тому, чтобы вы поняли, что вот вам предстоит сделать на своем уровне. Как только вы получили определенный уровень понимания, вы должны перейти к уровню трансформации данного понимания, то есть это понимание может быть духовным, которое не определено, предположим, словами, и трансформация данного понимания на алгоритм задачи. Это достаточно простая схема, она общеизвестная. Усложненность заключается в том, что когда вы строите одновременно и платформу для управления, и также управление, если соотнести с физическим уровнем, это, предположим, одновременно не только управлять машиной или контролировать движение машины, но и строить дорогу. На физическом уровне аналогия не совсем прямая получается. С точки зрения сознания это получается. И в связи с этим, конструкция, которую я сейчас определил, является конструкция, которую можно назвать как промежуточная оптическая система между системой вашего восприятия, относящейся, например, к вашему сознанию, и которая находится за определенной границей этой оптической конструкции от вас. То есть это внешняя система по отношению к вам. И другая часть, которую выделяет эта оптическая конструкция, это то, что можно назвать системой ваших действий, например, духовных действий, действий сознания или действий целевых, зависящих, например, от физического уровня вашей реальности, то есть то, что вас окружает на физическом уровне. Как только вы определили, такую пограничную, оптическую систему, вы можете практически сразу, акцентировать или активировать основное управляющее действие на эту оптическую систему. То есть, если сложно рассказывать, а я здесь рассказываю специально сложно, вы таким образом концентрируете сознание в точке пограничной активации, что получаете, что все внешнее пространство содержится внутри областей управления, причем любых духовных или управления от души, и тогда вы получаете многокомпонентную подвижную область, которая содержится в сфере вашего внутреннего управления до этого оптического разграничения. Как только вы делаете такое управление, вы видите, что задача, которую я поставил, то есть принцип данного управления заключается в том, что задача, которую я поставил, она решается потому, что вы это сделали. И если вы, например, хотите найти логический корень этой системы управления, вы можете его найти, но на это надо потратить время. Дело в том, что я сейчас показал технологию, это достаточно подвижная, динамичная технология, которая относится к области как раз-таки предзнаний. Область предзнаний по системе прямого доступа к системе, предположим, макроспасения заключается в том, что вы должны, например, сделать управляющие действия до уровня, пока вы оформили, предположим, предмет управления. И то, о чем я рассказывал, я сделал описание этой области с точки зрения первичной, логики восприятия. Когда вы, посмотрите
как работает логика восприятия, например, ну, как бы в первом, что ли, импульсе восприятия, как вы видите световую волну, сначала она может быть как бы первичная, предположим, свет от проезжающей машины сначала касается издалека деревьев, потом он нарастает, и получается, ну, например, свет уже, прямой свет фары. Здесь примерно в оптике это примерно так же. Свет, который скользит по деревьям, потом вырисовывается фара, он определенным образом как бы выхватывает область. Да? Эта область, она не является непрерывной. То есть свет может падать произвольно, оставаться, да, могут быть тени от, предположим, значит, веток и так далее. Здесь технология, она близка в оптическом диапазоне именно к этому уровню, что ли, физической реальности. Вы должны построить управление на быстро меняющихся динамических системах, которые, в принципе, не означают существо системы. То есть это речь идет о машине, а мы работаем с точки зрения восприятия света, вот именно как бы предуровня. Мы, в принципе, можем считать, что это может быть машина, но пока не появляется, например, на физическом уровне, если я говорю о контроле физическим уровнем, сама машина, мы работаем просто потому, что видим свет. Значит, данная технология обозначает, что можно работать от любой оптической системы, в том числе созданной, например, вами. Следовательно, высветив в сознании какую-то точку управления, вы можете от нее построить, в принципе, произвольную систему управления, в том числе и систему спасения от возможной глобальной катастрофы, и эта система может выглядеть, в принципе, как единичный импульс, например, световой. Когда вы строите эту систему, то духовное управление, то есть духовная часть управления, заключается в том, что вы, значит, воспринимаете дух как основу для построения этой системы. То есть если вы приблизите на уровне сознания, как бы приближая на высокой скорости этот элемент, вы получаете, что, значит, несущими конструкциями данной системы является духовная основа. И это можно выделить в виде определенной оптики, что дух, во-первых, имеет большую плотность, не потому, что он плотнее как бы на уровне, что ли, ну, плотности информации, потому что он находится в другом месте. И когда вы, значит, просмотрите, где находится дух в другом месте мышления, но вы видите, что можно строить через эту систему управления, причем спасение от возможной макрокатастрофы имеется в виду, опять же, то вы увидите сразу же по аналогии, что увидя только свет от машины, можно сделать так, чтобы машина не попала в катастрофу. Значит, следовательно, в качестве домашнего задания у вас будет, сопоставив эти аналогии, сделать так, чтобы управление, идущее от как бы вторичных уровней информации, было бы эффективным, и это относилось бы к области именно предзнания. Область предзнания я здесь описал очень коротко, там, где знание еще не оформлено. И в связи с этим, естественно, что вы можете смодулировать любую систему знаний, в том числе знания, где мир спасен, например. Следовательно, работа в области признания с учетом данных механизмов, она такова, что вы можете управлять процессами, потому что вы работаете в области, которая информативно не создана. С точки зрения работать так, как работает создатель, технология заключается в том, чтобы ваши знания были понятны. Кроме того, что я сказал. Чтобы знания были понятны, вы должны передавать определенные образовательные компоненты. И вот в качестве сейчас самостоятельной работы мы давайте проделаем такой тренинг. Например, в 1,5 метрах от меня, на расстоянии сантиметров 50 от пола, находится сфера радиусом 20 сантиметров. Это созданная мной сфера, вы добавили управление, мышление, и она будет увеличиваться. То есть создайте такую концентрацию сферы, чтобы внутри сферы находились все события, соотносимые с данной сферой, в том числе события всего мира. И практикуйте так, чтобы область между центром сферы и окружностью, ну, как бы и поверхностью сферы, эта область являлась бы область предобразования данной сферы. То есть обозначьте ее и посмотрите, как она воспринимается. А я понаблюдаю. Дело в том, что вот я сейчас наблюдал, как образовывается область, которая называется область как бы предобразования, да, и область, которая еще не оформлена в виде конструктивных или системных связей, то там выявляется при наблюдении этого элемента, наблюдается элемент построения вашего собственного сознания. То есть вот как строится сознание в принципе на уровне восприятия. Когда мы углубляемся, например, в эту технологию и стараемся понять, значит, так как мы работаем через сознание, но
зная механизм построения собственного сознания, можно работать, получается, более эффективно. И в связи с этим, вот, когда вы работаете на интервале от центра сферы до поверхности, вы можете конструкцию собственного сознания досоздавать через свою духовную систему, имеющую бесконечный, вообще говоря, багаж знаний, потому что значит, уровень доступа духовной системы может быть сверхскоростным. Следовательно, вы можете создать конструкцию сознания такой, которая она вам нужна в условиях бесконечных связей, причем в текущий момент. То есть это управление конструкцией собственного сознания по целям и задачам. С точки зрения, значит, процессов саморегенерации, одновременно процессов гармоничного восстановления во всех аспектах реальности, рассмотрите процесс влияния внешних событий на процесс что ли, собственной системы развития. Предположим, если где-то взрывается самолет или происходит даже локально какая-то катастрофа, некое уничтожение, то признак события, вот развитие событий следующего, там потенциально соотносимое. То есть люди летают в самолетах. Если где-то взрывается, это очевидно сразу же реструктуризирует существующие связи, например, в текущем, да, уровне событий. То есть есть, например, норма событий видоизменяется. И если вы делаете саморегенерацию, то в эту норму должно входить противодействие системе, ну, предположим, разрушение самолета, вообще любым разрушением, в общем смысле, в общем понимании. Поэтому как бы система нормированная, связанная с противодействием разрушению, это одна из конструкций сознания, это закон функционирования, ну, так скажем, развитого сознания или сознания, которое имеет возможность воспроизводиться бесконечно. Вот элемент бесконечного воспроизводства определен целевыми функциями сознания. Если мы говорим о сознании, которое этого не знает или не понимает, то процесс обучения является также необходимым элементом данной конструкции, потому что любой, как я сказал, элемент, отличный от нормы, это всегда видоизмененная структура сознания, то есть отличная от нормы. В плане том, что как бы волна реакции в событийном плане меняется, если возможно, например, подрыв самолета. И в любом случае конструкция сознания обязана как бы на это реагировать. Вследствие этого, значит, вот процесс обязанности, да, как бы законодательный уровень, например, существует сила тяжести, и яблоко там, например, да, все время падает, существует вода, и она, в принципе, может течь, да, но вода может и не течь, она может находиться в стакане. Значит, поэтому функцию как бы внешнего управления там, в данном случае, ну, берет на себя некая событийная конструкция, потому что человек взял, вылил стакан, или же там, если стакан на улице, то пошел дождь, и капли попали, и воды стало больше. Посмотрите, в общем-то, простую физическую конструкцию, да, которую я описал как событийную, но на физическом уровне. Тот же дождь и так далее. И когда вы начинаете смотреть, то оптика, предположим, дождя, внешней системы, она очень высветлена. То есть в оптическом восприятии вы видите достаточно, ну, сильное свечение. То есть, как бы, в отличие, например, от того, что значит, целевая система, системная, как сказать, структура управления, вызванная тем, что человек берет стакан и выливает, она имеет, ну, примерно фоновый уровень восприятия. То есть научитесь находить волну восприятия, которая характеризует конкретное действие и конкретный уровень объекта в целях, например, значит, постижения законов развития сознания. И как только вы это находите, что внешнее, как бы, ну, в общем-то, малоконтролируемое, что ли, действие имеет большее свечение в структуре вашего сознания, станет достаточно просто и понятно, почему катастрофические события, особенно макрокатастрофические, они абсолютно четко, всегда стандартно выявляются в системе вашего восприятия. Другой вопрос, насколько вы реагируете на данную систему. И в данном случае, так скажем, чтобы развить управляющее ясновидение, здесь достаточно задаться логической схемой вопроса. Так как внешнее событие, которое, например, влияет на, значит, ну, перспективу ваших событий, там, потому что даже, я как объяснил, какая-то другая, вообще посторонняя катастрофа вносит информацию в норму событийную, даже как просто информация, то вы сможете абсолютно конкретно увидеть, что при развитии этой технологии, что в принципе любые, особенно там макрокатастрофы, они достаточно, значит, ну, за длительное время, как правило, за время, когда в принципе можно предпринять, по крайней мере, определенные меры, чтобы не было макрокатастроф,
за это время вы их уже визуализируете на уровне восприятия. И вот когда мы говорим о процессах, в том числе саморегенерации, то вот принцип вечной, да, продолжительности, например, воспроизводства жизни, вечного уровня саморегенерации плюс гармоничное развитие, он в данном случае выявлен в том, что вы видите бесконечную область организации мира, которая функционирует внутри системы вашего сознания. Пока я говорю только об элементе сознания, который я выявил вот, до сих пор в этой лекции. И я говорю о том, что сознание функционирует так, потому что я о нем, например, так рассказываю. В качестве, значит, ну, скажем так, специальные задачи собственные, да, сейчас, посмотрите, существует ли вообще какая-то другая система функционирования сознания в описанном мной элементе. Просто, значит, возьмите и сосредоточьтесь на том динамическом элементе, скажем, духовного, да, управления, через который или в качестве которого я представил элемент развития сознания, элемент подвижного сознания или развивающего сознания, как бы вашей личности или объединенных систем, куда входят личности, например, там, всех людей и вообще вся информация. Вот это сознание, оно развивается по однотипным схемам, или же все-таки есть совершенно определенные законы. Ну, предположим, я взял и представил развитие сознания вот так. Но я, например, взял, посмотрел, там, сделал, например, диагностику какого-то события, и даже, например, знал о событии, и старался, да, предположим, сделать так, чтобы отрицательный статус не был реализован. Но в данном случае вы тоже это старались сделать, вот где, значит, соединяющие, что ли, компоненты, одновременно постарайтесь найти универсальную компоненту для всех на уровне развития систем вечного воспроизводства жизни. То есть проделайте это сейчас в виде практики, прямо конкретно передо мной, в виде двух сфер, которые находятся по вертикали. Ниже находится система, относящаяся ко всем, а выше относящаяся к вам. Посмотрите, в чем есть различия вообще, какие стандартные системы существуют в развитии сознания. Ну, как бы те законы, которые в принципе как бы не меняются в какое-то там короткое время. Понаблюдайте, сделайте собственные выводы. Я посмотрю. Основной целью данного уровня надо будет выявить над двумя высшими как бы сферами, вот эти, ниже, более сфера общих связей, так скажем, или индивидуальная сфера более высокая. Опять же, пусть сфера находится передо мной на физическом уровне, а вот надо просто выявить на более высоком уровне духовную конструкцию, которая бы это все объясняла в виде оптического элемента свечения. Получить информацию еще раз от оптики. Это вот задача на быстродействие. То есть надо эту задачу решать очень быстро. Я понаблюдаю. В момент постановки задачи старайтесь следовать мыслям и старайтесь делать так, чтобы мышление шло очень быстро, вот когда я говорю быстро. И старайтесь всегда иметь статус понимания. То есть делайте управление, что вы понимаете. В связи с этим, когда вы делаете управление понимания, вы должны видеть, что это управление, оно как бы существует в момент, когда я говорю. Дело в том, что я говорю на уровне, когда я считаю, что есть то понимание каждого слушателя, которое нужно мне для реального спасения, в первую очередь, это, возможно, например, глобальной катастрофы, а во вторую очередь для системного развития. Иногда это параллельные уровни. Теперь к вопросу о том, что из себя представляет конструкция, так скажем, сознания с точки зрения планомерности реализации каких-либо действий. То есть как развивается сознание, если мы считаем и выявили для себя, что существуют совершенно конкретные законы функционирования элементов вашего собственного сознания. Когда воспринимается сознание воспринимается элементом, получается, самого же себя. Восприятие – это часть сознания. Любая замкнутая система с точки зрения вообще логики, которая как бы самодиагностируется, всегда сосредоточена в условиях необходимости локализации области. То есть, чтобы элемент сознания, который называется восприятием, значит, продиагностировал все, что относится к сознанию вашему, этот элемент сознания должен определить область. То есть он должен выбрать область и сказать, что, например, да, выявить и как бы утвердить для самого, например, себя, что это и есть сознание, например, ваше личное.
Как только вы, значит, ставите такую задачу, вы попадаете в спектр бесконечного развития, который воспринимается на духовном уровне, но который не соотносится с элементом ваших действий, как таковой с сознанием вообще, с понятием слова сознание. И вот когда вы начинаете, значит, работать на уровне духовного восприятия, где есть идентификация действия, например, да, но при этом вы работаете с уровнем сознания, вы получаете ответ на вопрос, что такое есть пространство мышления. То есть пространство мышления, которое, например, не относится к физическому пространству. Это в качестве домашней работы разберите эту конструкцию. Значит, когда вы развиваетесь дальше по этой идеологии, вы видите, что душа – это та характеристика, как бы, состояния мира, которая является нормой по отношению, ну, как бы, к следующему событию. И вот поэтому, когда говорится, что вы, значит, скажем так, управляете по системе прямого доступа и управляете на любом расстоянии, исходя из понятия, например, системы управления, то вот как раз нормой развития сознания, то есть как бы общеструктурной нормой, является событийная характеристика, которая характеризуется тем, что эта характеристика всегда взаимодействует с, ну, как бы целевым уровнем ваших событий, например, с временной компонентой, с элементом изменения будущих событий и так далее. То есть достаточно понятно, что сознание все время взаимодействует, например, как с текущей реальностью, так и как бы с тем, чтобы изменить, да, будущие события. Так вот, из целевых уровней развития ясно, что функция сознания определена задачей видоизменения в область развития. То есть, поэтому, когда мы говорим о воспроизводстве как таковом, например, философский или основополагающий смысл бытия в данном случае может заключаться в том, что, и он заключается в том для определенного уровня восприятия, что существующий, например, уровень физической реальности, там тело, воспроизведенные элементы реальности, они существуют как элемент, который содержит восприятие, вот элемент восприятия, о котором я говорил, как элемент работы создателя. То есть вот понятие замкнутости области, почему, например, можно развить эту, ну, философию до уровня того, что посмотреть, как создатель создавал любой элемент реальности. А потому что мы элемент восприятия здесь выносим за уровень локальной системы и не соотносим в данном случае, что восприятие всегда конечная величина внутри замкнутой системы, потому что мы же чем-то наблюдаем за системой. И вот это вот как бы понятие, чем мы наблюдаем за системой, это есть действие создателя по уровню познания в том числе. И когда, значит, вы развиваете эту философию до уровня как бы глубокого познания, так как я сейчас говорю с акцентом на то, что сидящие в зале понимают эту технологию, при прослушивании эту технологию понимать должны, вообще говоря, все с точки зрения определенных систем собственного познания. Постарайтесь то, что я сказал, в меру своего понимания, как бы выявите такие вертикальные уровни, что ли, бесконечные с точки зрения вот пространства вверх, понимания, и через них передайте эту информацию всем. Именно информацию, которую я сказал эту, но вы ее должны понимать по-своему. Я специально так вывел мысль, что не конкретизировал, что за информация. И вот когда, значит, я говорю о том, что есть уровень предзнания, да, там, где нет еще оформленной информации, этот уровень тоже можно передавать. Как только вы передаете конструктивный уровень предзнания, то есть который управляем вами с точки зрения дальнейшей конструкции мышления, вы передаете позитивные знания, которые передаются очень быстро, потому что они не имеют особых как бы отягощающих весовых характеристик. И поэтому, ну, понятие весовой как характеристики, если вы там берете мысль, там, выявляете оптическую систему, потом ее двигаете, это все-таки действия, да, какие-то у вас занимает время. Если вы передаете область, которую вы всегда оформите в нужной конструкции, которая будет управляющей, но она пока не оформлена, это, в принципе, только лишь постановочный уровень задачи, и передача знаний уже происходит. Значит, вот как только вы эту конструкцию реализуете, то управление любым событием, где каноническим уровнем управления является передача знаний, заключается в том, что вы внутри области предзнания просто-навсего на духовной основе, ну, как бы рисуете событие, делаете его устойчивым, и все. И эта конструкция существует уже в устойчивом плане. Таким образом, управление, значит,
прямое управление любым событием, исходя из данной технологии, выражается в той конструкции, которую я сказал. По возможности прослушайте, например, ну, скажем так, раза два данную лекцию до этой части и по возможности сделайте развитие лекционного материала, ну, как бы наоборот. В одной из лекций я говорю, что можно сделать свечение, наоборот, в начало, предположим, лекционного материала, то есть высветить область, ну, как своеобразным фонариком, и просветить все узловые, так, структурные связи этой области. И воспримите эти связи на оптике. Как только вы их воспримете, посмотрите, какой элемент в мире соответствует данным связям. То есть, ну, проще говоря, что можно построить, да, из этого элемента, как в перспективе, например, будет выражаться ваше соотношение с задачей делать так, как делает создатель. Значит, вот на этом я заканчиваю именно лекционную часть трехуровневого плана управления. Значит, спасение от возможной глобальной катастрофы, потом саморегенерация при условии гармоничного развития и плюс доступ в любое управляющее событие, вообще в любое событие, управление любым событием прямо из системы сознания. В данном случае в этой лекции я определил понятие сознания как конструктивную часть управляющего действия. То есть лекция содержит, кроме того, как работать с сознанием, еще характеристики развития сознания. Поэтому в данном случае надо быть повнимательнее с тем, чтобы эти механизмы, ну, взаимно развивались при употреблении как бы материала данной лекции. Сейчас я хочу сказать о той части моего учения, которая называется образованием. И, значит, в лекционном материале сейчас будут даваться определенные, скажем, конструкции, которые относятся, ну, к таким вот характеристикам, как, значит, характеристика там части учения. И при этом по возможности, когда вы будете слушать, например, ну, такие, скажем, характерные, что ли, элементы этой части учения, вы по возможности применяете методологию той лекции, ну, которую я даю, например, в текущем времени, прямо вот в реальном времени применяйте и смотрите, что если я говорю вот так, как, например, сейчас буду говорить, то что я сказал в лекционном материале, как применяется в этой, ну, как бы подструктуре учения. Значит, то, что касается образования, значит, ну, часть учения, которая относится к системе образования, значит, обозначена мной таким образом, что, во-первых, есть, скажем, достаточно простые постулирующие требования к системе образования, по системе спасения. Это, во-первых, доступность и общая доступность системы образования. Во-вторых, требования мгновенности передачи образовательных технологий. В-третьих, значит, образование, как я уже сказал, через системы, которые еще даже не оформлены в виде информационных систем. И, значит, в-четвертых, это образование, значит, в том числе и соотносимое, вообще говоря, с словом образование действия тех систем, которые не относятся к восприятию человека. То есть такое информирование, значит, элементов, так скажем, реальности, что это будет трава, там, дерево или животное, вообще любой элемент реальности, такая структуризация этого элемента, которая бы, значит, делала развитие вечным, бесконечным, так скажем, радостным, счастливым, то есть все, что сюда подходит для человека, и соотносимо с этим, предположим, слово радость или счастье, как соотносимо это слово с развитием, например, молекулярного уровня. То есть задача образования – это соотносить то, что соотносимо с человеком, и развивать на другую систему, то есть подобные элементы вносить, например, в микромолекулярный уровень развития. В соответствии с этим, кто занимается образованием по моей технологии, он даже, например, при цифровых концентрациях охватывает все уровни, ну, данной постановочной задачи. И, значит, другой вопрос, насколько нужно, например, на первом уровне, значит, давать как бы логическую схему взаимодействия, описанных мной, например, да, подуровней. Здесь уже вопрос, как правило, относится к теме и к цели занятий. Но, в принципе, когда происходит реализация события по даже, казалось бы, концентрации по числам или по минимальным настроечным процедурам,
то все равно люди проделывают весь комплекс, о котором я сказал. Потому что проделывание данного комплекса – это и есть система, значит, на самом деле определенного законодательного уровня функционирования сознания по образовательной технологии, именно так, как создатель определил каждый следующий уровень развития, в условиях созидательного уровня развития, а создатель, он и определяет только создательный уровень развития. Когда мы говорим о создателе, есть, скажем так, канонический уровень создатель Бог, создатель всего, и есть создатель, когда вы работаете в качестве создателя, там, элемента реальности. И тогда получается, что соотносимые уровни создатель, который создает, и создатель Бог, они должны быть идентифицированы в плане цели действия. То есть вот цель действия – то, что объединяет, в принципе, любого действующего, так скажем. И в связи с этим вот образовательные технологии, которые я предлагаю, заключаются в том, что, например, чтобы передать знания, для этого, во-первых, не обязательно, предположим, там, писать или затрачивать какие-то материальные системы передачи. Более того, не обязательно знания должны передаваться только от тех, кто имеет много знаний, к тому, кто имеет меньше. Простой пример: знания по филологии могут быть не обязательны для математика. Но для системы спасения необходимо, чтобы каждый мог универсально передавать те знания, которые являются, например, спасительными. Будь то, предположим, ребенок, или это старик, или, вообще говоря, в принципе, независимо от возраста. Принцип образования по моей технологии – это универсальность передачи знаний, причем от каждого лица, в принципе, каждому лицу или всем лицам одновременно. Значит, всем системам, если говорить более широко и не иметь в виду только, предположим, людей. Следовательно, значит, сразу в логическом варианте выявляется очень простая конструкция, которая, значит, в данном случае работает. Наиболее простой вариант – это использование светооптических характеристик распределения информации и знаний и передача, своеобразное перекатывание шаров, передача этих данных, в принципе, на любое расстояние. Как я сказал, в пространстве мышления расстояния может не быть как такого физического, и любое событие может находиться, скажем, независимо от расстояния, одно рядом с другим. Следовательно, чтобы передать информацию на удаленную, предположим, галактику, достаточно только обозначить на оптическом уровне эту галактику и передать с какой-то там акцепторной или оптической точки, передать, например, знания по механизму просто оптической передачи. И при этом мы получим, что это состоялось, потому что все, что происходит в реальности, все равно реализуется в системе общих связей. Другой вопрос, насколько это должно состояться быстро. Следовательно, если идет передача, например, по системе спасения, она должна быть сверхбыстрая, то задачей, например, передачи информации является учет одновременно временного фактора передачи знаний. Чтобы не было макрокатастрофы, вы увидите, что управление по предотвращению макрокатастрофы на самом деле, как правило, оно может быть не даже таким нагрузочным, как управление фоновой ситуацией. Потому что понятие макрокатастрофы – это, во-первых, достаточно понятие нечастое, и, во-вторых, оно, как правило, нереализуемое. Понятие «как правило» надо сделать вообще правилом. Вследствие этого вы сделаете так: сейчас сделаете управление передо мной в оптической сфере, что понятие макрокатастрофы нереализуемо в любых условиях, с учетом как образовательной технологии, в той части, которую я сказал, и как условия работы в условиях предзнания. То есть поработаете передо мной. В данном случае устойчивым процессом управления по предотвращению макрокатастроф является все-таки образовательная технология, связанная с тем, что передача этих знаний, например, в бесконечное будущее, обеспечивает устойчивость во всем будущем. И поэтому, когда вы работаете, например, лично от себя, то есть принцип передачи информации, связанный с тем, что
вы находитесь в состоянии передачи, которое, значит, воспринимается так, что вы передали информацию. При этом вы работаете, в принципе, не на оптической системе. Это как раз работа в условиях предзнания. То есть, например, если мы работаем на числовых концентрациях, взять, предположим, число 5, предположим, да, 7 и число 1, то ясно же, что между 5 и 7 находится там, например, 2 единицы, да, а между 5 и числом 1 находится там 4 единицы, например. Но там реально, например, если мы смотрим с точки зрения как бы вопроса, там 1 плюс 4 получается 5, но в принципе числа там как таковых это 2, 3, 4, 3 числа. Тем не менее мы прибавляем 4, да, получаем 5 число. Вот работа в обычных как бы системах даже известных координат показывает, что мы все равно работаем в многообразной области, где элемент восприятия характеризуется, ну, в основном вашим духовным восприятием и определенным уровнем знания, что это так. Следовательно, как только вы передаете знания даже вне оптического диапазона, на уровне предзнания, вы должны просто находиться в состоянии, что это так, вы передали знания. И когда вы работаете на другом из подуровней, когда идет передача знаний от души, то вы видите, что идет работа, скажем, ну так, разных душ, там, разных людей в определенной области, которая обозначается как область знания от Создателя. Вот если вы увидите коллективный уровень первичного знания, значит вы работаете от души, увидите. Но я вам сейчас рассказал об этом уровне. Другой вопрос, что вы можете как бы синхронизировать или как-то давать управляющие действия, и тогда это будет мгновенная передача тем, кто, ну, работает, скажем, как личность. И когда вы дальше как бы углубляетесь в образовательную систему, вы видите, что есть передача знаний, и она совершенно конкретно, она совершенно систематизирована любой другой системе, которая, например, не относится, предположим, с личностью человека. Так вот, если рассмотреть, скажем, конструкцию, ну, там, предположим, строение вещества железа, феррум, тогда мы можем сказать, что, рассмотрев, там, предположим, кристаллическую решетку этого вещества и рассмотрев, что она, в общем-то, как-то визуализируется, предположим, через мощную оптику, там, через микроскоп, мы можем считать, что существует, например, микроскоп, и можем считать, что такая достаточно монолитная поверхность железа, она имеет более мелкую молекулярную структуру. Но микроскоп — это воспроизводство, например, интеллектуальное человека. И если вы начинаете вдумываться в эту систему, ну, как бы глубже по вертикали, то вы получаете, что любой уровень интеллектуального воспроизводства деятельности, он всегда сосредоточен по первичной как бы макрозадаче Создателя, вечное гармоничное развитие. И тогда возникает вопрос, почему возникают системы, которые, например, структурированно, ну, там, могут быть вредными или там, могут уничтожать, то вот здесь как бы принцип полной свободы воли, он как раз охватывает задачу Создателя на условиях полной свободы воли создать созидательное развитие. И только тогда мы можем иметь полную устойчивость. Если как бы создавать по однотипной схеме, или там, например, взять максимальное, или, например, все количество решений, то есть теоретическая как бы возможность, что появится следующее желание или следующее решение. А ответ на как бы этот вопрос в том, что тогда при полной свободе воли мы должны иметь устойчивое развитие. И вот полная свобода, она как раз таки и говорит о том, что надо передавать знания в те системы, которые, например, ну, в том числе свободные, могут работать, предположим, по разрушительным технологиям. Следовательно, для того, чтобы передать, значит, знания, нужно иметь в виду, что вы в оптическом уже диапазоне, когда вы, например, визуализируете или уплотняете сферу, которую передаете, вы должны вкладывать систему управления будущими событиями и вкладывать образование конкретно по событийным конструкциям. То есть я, например, могу взять там листочек английского языка, вывести сферу, которая находится в районе этого листочка, и передать, ну, обучающемуся.
причем в определенный, например, приемник, который находится возле физического тела. Ну, один из вариантов приемника — это надо просто, значит, вывести сферу близко к человеку, и если человек посчитает, что эта сфера, например, образовательная ему нужна, то он тогда принимает, и сфера как бы прямо это видно, как она прям входит как бы в информацию человека, и прямо это видно буквально вплоть до того, что можно обратно распаковать конкретную букву, там, увидеть. То есть если говорить об этой технологии именно как о технологии оптической, которая, значит, ну, требует согласия, да, личности на образование, но, как правило, согласие определено тем, что как только вы вкладываете смысл макроспасения, то есть вечного гармоничного развития и спасения от возможной глобальной катастрофы, то это конструкция, которая очень универсальна, и на этой конструкции, в общем-то, построена, по сущности, построены все элементы реальности. Следовательно, как бы каналы передачи созидательных знаний, они всегда, в принципе, открыты. Другой вопрос, что существует, ну, как бы такой элемент, что вы в определенных ситуациях можете сначала предложить какие-то элементы по знаниям спасения и рассматривать, как они реализуются. Вот тот момент, о котором я говорил, что вы должны учитывать будущие события как систему противодействия разрушительным технологиям, причем созидательным путем, заключается в том, что, рассмотрев будущие события и передав данные, в общем-то даже обучающие, в информацию будущего, вы должны, значит, передачу сделать с учетом вот этой как бы компоненты. И эта оптическая компонента, учет будущих событий, находится в центре сферы, которая формируется как сфера передачи знаний. То есть если я там передаю, ну, предположим, английский язык, значит, то тогда я должен все-таки сделать просмотр событий будущего и включить сюда те образовательные компоненты, которые как бы предотвращают какие-то отрицательные моменты, значит, которые могут быть реализованы. Следовательно, передача даже в реальном времени — это передача с учетом управляющей системы будущего, например. Но может быть передача и с учетом того, что вам надо делать управление в прошлом. Такое управление, как правило, соотносится с тем, чтобы регламентировать имеющиеся знания позитивного толка, как бы, или же реконструировать, там, преобразовать, дать возможность преобразования знаниям, которые, например, не являются там позитивными с точки зрения, ну, там, скажем, системы спасения, и при этом дать возможность сделать это так, чтобы знания, которые были, они были бы активно использованы, то есть не путем, там, предположим, как бы смены знаний, а путем делать надо так, чтобы была полная свобода выбора личности, и личность пришла к тому, что вот на основе совокупной имеющейся базы знаний все-таки целесообразнее использовать управление по, например, системе спасения. И тогда в этом случае мы, значит, свободу воли сохраняем полностью как бы за человеком, но при этом мы должны сделать, ну, своеобразное, что ли, убеждение, касающееся, значит, как бы развития личности конкретной. Вследствие этого работа может происходить и с элементами прошлого, связанными с багажом знаний конкретного человека или, например, конкретного общества. И, следовательно, вот понятие формирования этой оптической сферы, о которой я сказал, вроде бы она достаточно простая, она просто может быть сформирована и передана, включая, в том числе включает и эти компоненты. Теперь уже технологичнее, ближе я перехожу к понятию формирования данной сферы. И эта технология заключается в том, что, во-первых, если вы воспринимаете знания, то они могут восприниматься, там, скажем, бесконечными элементами сознания или бесконечным элементом восприятия как части сознания, то в данной технологии всего лишь навсего нужно воспринимать так, чтобы ваше восприятие, ну, работало как своеобразная сфера аккумуляции. Это, ну, если так, скажем, сравнить, можно рассмотреть, что это своеобразный шарик, в который вот как бы вводится или там вдуваются знания, и при этом знания, вы можете работать на духовной основе. То есть, значит, на уровне логическом
восприятие как бы разбивается в плоскость, например, горизонтальную. Вот лежит там книга, например, да, где представлены логические сведения. Затем вы активируете духовным уровнем, оптический уровень этой книги, то есть выводите свечение на уровне, например, над книгой, и берете, и потом эти оптические элементы, ну, как бы просто собираете. И вводите в сферу, которая также активирована на духовном уровне, значит, и располагаете так, что при передаче эти знания были бы понятны. Как только вы как бы транспортируете эту сферу к человеку, вы передаете. Дополнительно, в соответствии с тем, что вы передали, вы можете говорить слова, но которые соответствуют этой задаче. То есть слова в данном случае являются уже дополнительной характеристикой передачи знаний. И почему я на первое место вывожу управление как бы безусловное по системе спасения, потому что часто как бы для передачи слов нужно время, и поэтому каждое управление по возможности надо делать всегда, как бы имея управление на уровне несловесном. Это можно, в общем-то, сделать сразу или можно сделать позже, но проконтролировать на уровне системных связей, как происходит управление, например, значит, на несловесном уровне, это всегда желательно. Следовательно, образовательная технология, по моему учению, еще заключается и в том, что вы должны по возможности, значит, обязательно контролировать как бы реализацию несловесной фазы на уровне информации, а также и реализацию уже в будущем, например, словесной фазы. И как словесная фаза, например, ну, создает, вообще говоря, несловесную фазу. Вот понятие, что слово создает, оно достаточно, в общем-то, даже простое в понимании с точки зрения образования, что переданное какое-то слово вызывает массу ассоциаций, то создает много оптических образов и, соответственно, может создавать следовательные действия. Да? А если мы посмотрим принцип универсальности информационных областей, то главное, чем обозначить действие. Можно обозначить информацию, и действие можно обозначить микромолекулярным уровнем, получить, как, например, вещество, а можно получить событие. Следовательно, воспроизведенное, например, в виде слова, то, что доступно уже второму, например, человеку, да, социума, или то, что доступно для восприятия, ну, любому элементу реальности, это уже создание. И вот когда здесь мы рассматриваем вопрос, как создатель изначально самовоссоздался, то вот элемент самосоздания – это одновременное сверхбыстрое стремление, как бы, ну или мгновенное, что ли, стремление, если так вот можно выразить на уровне сознания, на уровне как бы мгновенной скорости, как первичный импульс событий, так и следственный импульс. И соединение этих двух импульсов дает достаточно сильное, ну, в общем-то, максимально сильное свечение для восприятия, из которого восприятие и происходит впоследствии, как бы, или же сразу. Когда вот я говорю определенные фразы, предположим, впоследствии, или же сразу, по возможности в лекциях обратите на это внимание, потому что это имеет, в общем-то, принципиальное значение, почему я там меняю, говорю, или же сразу. Когда вы рассматриваете эту технологию на таком уровне, то, значит, образование, которое может быть от там, человека, который, ну, предположим, там, не имеет он высшего или даже среднего образования, или вообще социального образования, так, какого-то уровня, но может передавать знания, мы можем сказать, что этот человек такой же активный участник общества, да, как и человек, который, ну, предположим, там, он академик или имеет массу других знаний. И, значит, здесь в образованиях и в технологиях спасения главное это спасти, не суть важно там, значит, кто является вообще носителем знаний. Поэтому вот этот уровень универсальности будет понятен после того, как вот вы эту часть лекции предшествующую послушаете, и вы увидите, что универсальность образовательных технологий как бы от каждого к каждому, или там ото всех к каждому, или от каждого ко всем, это, в общем-то, основной принцип, который как бы имеется в виду как полная воля проявления, так и, вообще говоря, свобода конкретной личности. То есть личности не обязательно, например, долго изучать какие-то технологии, она может уже сейчас давать образование, конечно, при условии, что и технологии созидательные, и они
значит, ну, доступны, например, и воспринимаются, или же, скажем так, вот условия образовываются тем, что, значит, стремление к созидательности знаний создает эти условия. Следовательно, созидательность – это в том числе и свобода личности. То есть личность является полностью свободной, когда она действует созидательно. И когда мы, например, рассматриваем вот такую логическую схему, в принципе, проявленную на уровне образовательных технологий, то понятие того, что там ребенок может спасти там, от катастрофы или ну, просто там вылечить, это достаточно нормальное понятие, связанное с тем, что здесь главное изначальное мышление ребенка. И, следовательно, как только люди начнут, например, ну, как бы истинную сущность созидательного образования получать с раннего возраста, ну, путем, предположим, там, простых утверждений, что надо работать там, спасению мира, там, для созидания, это очень сильно сконцентрирует, значит, коллективное сознание в плане, значит, дальнейшего вечного развития. Дело в том, что, естественно, это общеканонически понятные, значит, вопросы, которые, вообще говоря, и преподаются на уровне логики, на уровне слов. Но то, что ребенок может уже с самого раннего возраста уже делать, это дает свободу личности изначально. И тем самым дает возможность истинного творческого, созидательного развития уже как бы с первичных уровней как бы, ну, социального восприятия, так скажем, что позволяет делать общество более устойчивым. Следовательно, когда вы даете образование даже людям, там, предположим, уже которые имеют, так скажем, много лет, пожилым людям, старайтесь передавать технологию, то есть мысль о том, что, значит, в том числе это образование, как бы, ну, рассчитанное на взрослых, обязательно передается детям. Это нужно делать в условиях именно образовательных технологий, по возможности, ну, об этом не забывать. Дело в том, что как только вы проделаете хотя бы один раз с учетом этой мысли, такой постановочной задачи, дальше можно как бы это постоянно не вспоминать, но по возможности контролировать, как это проходит. Как я сказал, что существует передача, например, образования, образовательных технологий, и система, значит, контроля, она такова, что вам надо периодически контролировать как бы общий канонический смысл, то есть принципиальный смысл того, как вы делаете и где вы отслеживаете реализацию ваших образовательных технологий на уровне именно диагностических ваших систем, то есть духовной диагностики, управляющего ясновидения. То есть здесь получается, что вы, если нужно, вы просто добавляете там, например, оптическое свечение и доводите до нормы образовательный уровень. При этом понятие нормы – это реальное спасение, например, от возможной, опять же, глобальной катастрофы, пока существуют такие условия. Второе – это устойчивое там, гармоничное развитие и так далее. И как только вы даете образование даже короткое время, предположим, то довести до уровня задачи, реализации задачи вы можете уже потом. Следовательно, один из канонов такого образования – это необязательная длительность. Предположим, там, ну, в лекциях, особенно для спасателей, там, в МЧС, например, я всегда говорю, что, и вообще это относится ко всем, кто слушает мои лекции, даже после там, минимальных знаний там, первой лекции или там, вообще минимальных знаний в течение первой лекции, я уже говорю, что вы должны работать по системе спасения и, в принципе, являясь уже там, ну, равными, скажем так, участниками управления. Значит, вот принцип равности по системе спасения, по системе прямого доступа, это тоже одна из технологий спасения, потому что логически вполне понятно, что да, как бы технологии, которые уже много могут, они, естественно, могут сделать, вообще говоря, больше, так логически, да, но в событийной интерпретации, в бесконечной системе связей, естественно, возможна связь, когда только начинающий сделает сопоставимо или больше. И как бы другой вопрос, что кто работает на системном уровне долго, он может передать эти сведения быстрее, если существует принцип как бы равнозначности управляющей области, когда и слушатель, он сразу же соучаствует на равных в системе управления, тогда и он быстрее понимает. Значит, следовательно, один из уровней образования состоит в том, что
в передаче даже, казалось бы, сложных технологий подразумевать и, вообще говоря, на духовном уровне видеть, так как Создатель дал на духовном уровне возможность управлять ситуацией, связанной с предотвращением, как предположим, возможной глобальной катастрофы. То есть надо это еще и видеть, что человек это делает, по возможности воспринимать, но и идеологически считать, что он, значит, на равных может сейчас же прям соучаствовать в системе макроспасения. Следовательно, такая технология, она создает возможность прямого доступа в любом как бы реальном времени на, значит, любую, вообще говоря, отдаленную или там приближенную конструкцию и дает возможность распространять знания, ну, фактически мгновенно и так модулировать знания, что вы можете создать как бы мощнейшую концентрацию знаний в виде информации, которая явно сменит события по, например, возможной там макрокатастрофе. То есть тогда, когда нет преград, связанных там с социальным статусом или образовательным статусом, и при этом это аккумулируется однотипно как бы по задаче макроспасения, это формирует очень динамичные знания, которые радикальным образом меняют как коллективное сознание, так и, следовательно, реальность, которая, ну, возможно, катастрофична. Следовательно, принцип, значит, такого прямого, безусловного знания, не обремененного как бы там возрастными или там какими-то другими критериальными характеристиками, это принцип спасения в образовательных технологиях. И в качестве, скажем так, практики сейчас постарайтесь, значит, исходя из изложенных мной принципов сейчас, по возможности не очень их вспоминая, там, скажем, на уровне отработки, ну, на словесном уровне, а как вы имеете знания сейчас на духовном уровне, по рассказанному мной в виде слов, передайте вот знания о данной лекции, так как я сказал, ну, во-первых, тому, кому захотите, во-вторых, если, например, вы посчитаете сейчас нужным это по высокой скорости, лучше всего всем. Но вот всем передать, это будет ваше домашнее задание сегодня с 10 до 11 после лекции вечером. А вот передать кому хотите, сделайте как бы ясные траектории передачи, я посмотрю. Когда вы передавали таким образом, значит, сделайте так, чтобы было как бы оптическое излучение, идущее от вас, вот в оптическом диапазоне, очень выявлено для других, второй элемент. И посмотрите, кто как делал, посмотрите, в чем универсальность этой передачи знаний. Ну, то есть, если на физическом уровне кто-то делает в общей задаче одинаково, то это видно со стороны. Постарайтесь сопоставить это на оптическом диапазоне. Посмотрите, в чем, значит, последовательность действий других людей одинаково. Найдите эти компоненты на восприятии. Например, тех, кто находится в зале, тех, кто будет слушать лекцию потом, смотреть и так далее, читать, предположим. То есть выявите универсальную компоненту сознания в данной технологии. И по возможности, когда вы выявляете, соотнесите это с той частью лекции, которая вот была, ну, сегодня дана ранее. Когда работаете на соотнесение к той части, которую я сегодня давал, по возможности работаете на как бы оптическом диапазоне, но когда движущей силой является ваша духовная составляющая. То есть двигаете оптику и рассматриваете реакцию от оптических систем, то есть не вдавайтесь как бы в словесный смысл лекционного материала. То есть есть оптическая конструкция, есть элементы восприятия, работаете внутри оптических систем. Любая оптическая конструкция уже несет элемент восприятия, тот или иной. В соответствии с этим, когда я даю задание по
по возможности сразу работайте вот именно сейчас на оптическом уровне, старайтесь не вспоминать слова. Теперь начинайте видеть слова и начинайте их, ну, как бы вспоминать, а вообще говоря, за счет управляющего ясновидения, их находить ясновидением. То есть воспринимать нелогически. То есть вы на духовной основе это слово можете видеть, его понимать, но можете даже не воспроизводить на логике, и при этом абсолютно четко вы знаете логический смысл слова. Собственно говоря, сам смысл слова на логической основе. И постарайтесь эту технологию сейчас реализовать, я понаблюдаю. Сделайте духовное управление по увеличению скорости работы. Дело в том, что увеличение скорости работы должно приводить к тому, что, ну, примерно в районе сердца, там, во внешней части от физического тела, вырисовывается, потом фиксируется точка, которая говорит о достижимости результата в любом случае, то есть скорость имеет бесконечную величину. Как только вы к этой части подошли управления, то вы можете всегда работать спокойно. То есть понятие увеличения скорости – это понятие в том числе обязательного достижения результата. Предложим там или понять какой-то элемент, или сделать нужное управление, или вообще иметь время для управления. И в качестве самостоятельной работы по возможности определитесь с временем, как можно, значит, в образовательных технологиях так представлять время, что вы всегда успеваете совершить действие или образовательное, или, в принципе, следующее из, например, образовательной технологии. То есть, когда вы научили других, обязательно достигается принцип макроспасения, потому что они точно научат там следующих. И вы, в принципе, обязательно должны контролировать и постоянно как бы усовершенствовать, что ли, постоянно добавлять с вашей точки зрения знания ученикам. А для этого иногда время требуется в очень большом объеме, и вы должны работать в специальных временных координатах, которые позволяют это делать, ну, в принципе, тоже мгновенно. Следовательно, технология передачи такова, что, находясь в реальном времени и обучая, например, учеников, вы должны одновременно, ну, фактически обучать и обязательно, в первую очередь, тех учеников, которые были ранее, да, и тех, кто, ну, собственно говоря, там еще не прошел такой как бы очный или заочный курс обучения, вообще где-то
например, считает, что данные знания, там, предположим, в данный момент он не использует, да, этих людей тоже надо все равно обучать, то есть строить им систему управления, чтобы они, во-первых, познавали и пользовались системой спасения на уровне технологий сознания. И следующий статус в управлении от образования – это принцип иерархии в образовательных технологиях. Дело в том, что действительно, кто там, занимается раньше, кто имеет изначально больший доступ, это, конечно, те уровни, да, они создают, вообще говоря, те уровни, которые являются, как бы каноническими, канонизированными. И, следовательно, в образовательных технологиях, значит, иерархическая система, она, конечно, должна соблюдаться, значит, но, как я сказал, принцип как бы равности, он позволяет тому, кто получает или начинает получать образование, получить его практически сразу. И, значит, при этом иерархичность, то есть значит, образование от учеников, которые имеют больше знаний, как бы сводится, вообще говоря, к регулированию процесса все-таки полной свободы воли, то есть полной свободы развития, например, там, следующего ученика в условиях, когда он выбирает именно образование по системе спасения, причем самостоятельно. Но, как правило, это делать долго не нужно. Как только люди начинают заниматься технологиями спасения и понимают, что это есть, на самом деле, и законодательный уровень, и, вообще говоря, основной смысл по адекватному уровню реагирования на существующую реальность. И потом это становится просто их нормой, и в дальнейшем идет просто-навсего идеологическая работа в одном направлении, и каждый там вправе там предлагать, в принципе, там любые решения, любые там новые технологии, которые бы усовершенствовали, развивали процесс. И в соответствии с этим вот иерархичность, она заключается в том, что так как вы работаете с учетом этих знаний, вы можете знать больше в текущий момент, чем ученики, опять же, которые позже, что ли, начинали или начинают там в начальном уровне. То есть иерархичность связана больше с накоплением в количественном, что ли, уровне знаний. Более того, чем больше будет образовываться учеников, даже тех, которые очно с вами не знакомы, тем вы быстрее будете иметь уже как бы наработанные варианты, больше уже существует уже ответов, и ваше собственное развитие идет еще быстрее. Но уже безусловно даже. То есть как бы просто потому, что в этой целевой технологии наработано очень много и другими. Логически по принципу это очень простой. Если много знаний в какой-то области, то в принципе смысл там вникать в каждую область. Есть там магнитофон, но он и есть, да? Можно и просто использовать, не обязательно вникать в микросхему. Хотя, например, магнитофон создавали люди, которые, вообще говоря, ставили целью создания прибора, там, воспроизводящего, предположим, звуки. То же самое, когда стоит цель, значит, спасения всех, то нарабатываются такие уровни, своеобразные блоки, и вам, во-первых, меньше остается работы, и вы можете уже постигать следующие. Поэтому, как правило, все-таки кто раньше начинает, то потом он все время имеет больше знаний. И они, значит, являются теми людьми, кто распространяет как бы уже по иерархической системе знаний, при этом оставаясь на условиях как бы равности в передаче информации, чтобы была именно быстрота, чтобы была эффективность, и истинная созидательность предполагает вот именно полную свободу волепроявления. И это тоже есть прямой контакт, то есть прямое общение, то есть прямая передача, и так далее, там соотносимые с этой технологией вещи. И поэтому, значит, вы просто посмотрите, когда иерархичность и как бы полный прямой доступ, и где идут пересечения, да, и где нужно структурировать специально технологии, чтобы понимали, что нельзя там видоизменять уже готовые конструкции, потому что то, что вы сделали и убедились, это является уже известным, но вот новое всегда надо обычно подтверждать. И иногда имеет смысл просто изучать уже известную систему.
Поэтому как бы различия иногда, они, в общем-то, даже и недопустимы. То есть есть такой уровень иерархичности, когда ученики должны очень строго и однозначно изучать только то, что вот учитель говорит. Или там как-то преподносит в виде не обязательно слов, там, символов, текстов и так далее. Вот на этом я данную лекцию заканчиваю. Сейчас будет минут 10 перерыв, а потом я отвечу на вопросы. В качестве ответов на вопросы по сегодняшнему лекционному материалу я предложу модель, которую я уже применял в одной из лекций. Значит, она связана с тем, что я все-таки сам как формулирую просто вопрос, и при этом я делаю формулировку вопроса, рассматривая будущее прикладное значение лекции, ну, формулирую тот вопрос, который дает максимальную, скажем, эффективность в познании лекции, и сам отвечаю. В связи с этим вот первым уровнем ответа на вопрос будет такой уровень по сегодняшней лекции. Значит, с точки зрения формулировки вопроса я ставлю следующий вопрос, что когда, например, есть использование понятия духовного управления, значит, выбора управляющего импульса или понятие того, чем и как управлять, то ответ, как правило, может быть многообразным и индивидуально понятным. Особенно если я даю задачи обязательно применить технологию управления, обязательно понять так или иначе на каком-то уровне. Это все создает многообразность в восприятии и, естественно, не дает однозначного типа восприятия, такого как, предположим, при таблице умножения. В соответствии, скажем, с тем, что, значит, я пользуюсь терминологией, которая обозначает реальное течение информационных потоков с точки зрения светооптических уровней, например, моих восприятий. Есть универсальные уровни, которые, ну, например, цифруются видеокамеры и так далее. То здесь надо прежде всего понимать, что во всех целевых уровнях, во всех словесных построениях я основной целью имею, значит, то, о чем я говорю. И вот если сформулировать вопрос в виде того, что при возможном большом как бы уровне вариантов понимания, скажем, сказанных мной фраз или, скажем, значит, предлагаемых практик, как можно, ну, как бы стандартизировать или унифицировать, значит, собственное восприятие, чтобы оно было эффективным по управлению, то, значит, я как раз на этот вопрос отвечаю следующим образом, что, во-первых, надо все-таки слушать и слова, и одновременно работать самостоятельно, и слушать в целевом образе, что я говорю, то есть к чему призываю в управлении, например, когда я говорю о цели макроспасения и при этом даю технологию, каждый человек на своем уровне, он может, значит, делать это в принципе по-своему. Главное иметь духовное соотношение по одной и той же задаче, то есть иметь ту духовную характеристику, которая, ну, в коллективном сознании обозначает как бы коллективный уровень духа проявления или проявления духа по воле там макроспасения. И вот этот коллективный уровень, он в реальном времени, в управляющем времени создает у вас собственную технологию, собственное восприятие, и унификация заключается именно в цели управления. То есть вот однозначного ответа дать, что это можно сделать совершенно простым и доступным, здесь нельзя, потому что в этом случае будет уже адаптированный уровень, рассчитанный на как бы временную компоненту восприятия. И при этом компонента, ну, может быть, она и 100 лет, например, да, 100 лет она будет понятна. В данном случае мы должны думать о знаниях, которые будут понятны постоянно, то есть вечное количество лет. Следовательно, значит, речь идет о тех конструкциях, которые являются в том числе самоорганизующимися.
вообще в системе знаний. Это достаточно новое понятие в системе знаний, управление и использование самоорганизующейся конструкции, например, в том числе сознания. И в соответствии с этим получается, что однозначный ответ как бы в плане фундаментального уровня лучше не давать, потому что подразумевается уровень обязательно собственного развития. Но в рамках, например, методических систем, там, основанных на первичных уровнях восприятия, то есть когда речь идет о обучении, ну, скажем, людей, которые, например, там, они не имеют высшего образования, или это дети, которые вообще, может быть, не имеют образования, скажем, даже школьного, да, или, например, когда речь идет о специальных задачах по быстроте, значит, вообще передачи, вообще как бы той информации, что эти знания, во-первых, существуют, во-вторых, что они эффективны в прикладных, значит, задачах каждого человека, и более того, каждый может убедиться. Вот тогда, значит, и как только он убеждается, он становится очень активным сторонником, начинает помогать и учить уже следующих, или условно, то есть прямо, или безусловно, да. И поэтому получается, что вот в этом случае речь идет уже о методологических системах, как бы, которые могут быть, ну, выписаны в виде методичек и распространены на большое количество людей. И эти методологические системы, они очень однотипны, они, собственно говоря, всегда одинаковые. С листа бумаги их надо читать все-таки так, что, значит, какой-то следующий смысл одной и той же фразы, он будет в большей степени определен, ну, скажем, моим учеником. То есть ученик должен просто как бы задавать общую ориентацию с точки зрения идеологических целей. И ученик уже, например, моего ученика, он дальше должен просто держать конструкцию основной цели по идеологии спасения всех. То есть он должен, главное, не отклоняться как бы в основном от идеологических систем в моем лекционном материале. И поэтому как бы вот я могу сказать в качестве ответа на такой вопрос, что технологий, под технологией может быть много. Некоторые могут быть совершенно ясными, но держать также фундаментальный смысл и совершенно простыми в словесном, например, понимании. А некоторые, ну, могут быть усложненными, рассчитанными на возможность, кроме того, что воспринимать, но еще в реальном времени и творить. А если вы являетесь сотворцами, а так как это является задачей обучения по моим технологиям, то у вас должно быть много систем допуска, то есть неоднозначность как бы воспринимаемых знаний. В простых текстах эта неоднозначность закладывается, например, в тех же фразах или там в сочетании цифр, а в сложных текстах неоднозначность, ну, как бы существует сама по себе. И поэтому принцип неоднозначности, то есть принцип следующего свободного развития, свободного волепроявления, связанный с задачами, в принципе, адекватной реакции. Первая задача – макроспасение, потом, соответственно, предотвращение там каких-то даже там мелких, локальных катастроф или вообще даже неправильных физических, но катастрофических каких-то явлений в информации или там на каких-то специальных уровнях, которые воспринимаются личностью. И поэтому здесь получается, что так как знания должны быть комплексны и решать, вообще говоря, вопросы личности во всех аспектах, включая любые личностные аспекты, то многие вещи вообще даже нельзя и объявлять, как бы, так как это вещи, ну, доступны для внутреннего уровня личности, они не должны, вообще говоря, расшифровываться. С точки зрения как бы того, что почему я, например, технологию провожу работы с уровнями, которые не нужно оформлять, то есть не нужно их распознавать, но надо и с ними работать, потому что есть, ну, как бы этический уровень в образовательной технологии по системе прямого доступа, что основным безусловным условием является неприкосновенность каждой личности. То есть система мышления, если она нужна в плане там соотношения общего там партнерского уровня развития по макроспасению, она доступна и видна, как бы, и она часто в несловесном уровне, это духовное состояние.
А как бы переводить на словесный уровень и стараться как бы, ну, дословно выловить, не то что выловить, там нет проблем, она-то видна, мысль, там, вплоть до каждого слова. Здесь существует ограничение в плане, ну, таком, что, значит, эти области в определенных уровнях свободы личности, хочет ли личность это показать или нет, они должны тогда быть критериально неоткрытыми. И, следовательно, передать информацию этой системе, это значит, суметь, получается, передать информацию, собственно говоря, непрямыми словами или даже ассоциативными уровнями. То есть можно говорить про одну технологию, подразумевая, что основной уровень информации переходит именно в ту сферу, да, как даже в область информации конкретной личности, которая не открывается специально. Потому что, например, данный человек, но этого не хочет. Тогда это и не надо, в общем, это даже нельзя делать. То есть, следовательно, когда мы говорим о технологиях образовательных в плане получения совершенно конкретных, например, ответов, то когда речь идет о макроспасении, и от этого там зависит, ну, например, там, то, что может не взорваться ядерная станция, если вы посмотрите все мысли, все, что продумал человек, да, все мыслеформы, нет проблем. Ради спасения критерием является реальная созидательная жизнь любого человека. Можно тогда войти и спасти. И при этом, собственно говоря, потом обратить внимание, что останется только духовное впечатление о, ну, своеобразного, что ли, партнерского состояния, что вы же спасали, и он стремился быть спасенным. Как бы конкретные мыслеформы, они, как правило, ну, не являются принципиальными на духовном уровне, они потом начинают рассредотачиваться, опять уходить в зону как бы неоткрытых систем. И поэтому для каких-то таких, что ли, крайних, что ли, случаев, там, когда надо применить именно вот акт спасения, тогда, конечно, открывать системы можно. Это я как бы говорю, что система доступа должна быть бесконечной ради спасения. Но там, как правило, то, что человеком всегда открывается. То есть, чтобы человека спасти или там, не дать взорваться ядерной станции, там достаточно только простых достаточно мыслеформ данного человека, что вот есть ситуационная какая-то проблема, и эта проблема, она же описана достаточно бытовыми словами. То есть мышление, оно, как правило, в этом случае бытовое, то есть оно не содержит каких-то там, например, интимных подробностей или специальных каких-то, ну, которые не хочет человек объявлять, предположим, мыслей. И поэтому даже в этом случае, как правило, не происходит, ну, там, как бы распаковка уровня, который является, ну, можно назвать так, конфиденциальным, да, уровнем данной личности. И даже когда вот я, например, ну, там, отрабатывал технологии на тех же оптических системах, то критерием как бы, ну, максимального развития данных технологий являлось то, что, значит, фиксировать только лишь какие-то, ну, там, проблемные состояния мышления, которые, ну, предположим, могут быть опасными с точки зрения каких-то возможных разрушительных применений, предположим, террористических, но при этом ограничение доступа на любую другую форму мышления. Значит, то есть принцип свободы личности с точки зрения отсутствия доступа к мышлению, это в том числе и принцип образовательных технологий. То есть личность до конца свободна, когда она что хочет показывает, а что не хочет не показывает. Лично, ну как, человек может, в общем-то, иметь свои собственные любые конструкции мышления, и он не обязан, например, их кому-то показывать или там не показывать, поэтому это должно оставаться за человеком. Следовательно, в образовательных технологиях нужно, тем не менее, использовать известные человеку там, ситуационные конструкции, которые, может быть, проходят на глубоко личностном плане, но их задействовать так, чтобы ну, конфиденциальность, скажем, тайность определенного уровня мышления при этом никак не была там вообще видоизменена, преобразована и так далее. А другой вопрос, что если мышление как бы не соответствует технологиям спасения, что там есть там, какие-то там мысли о разрушении, о там, каких-то системах познания, которые могут быть деструктивными, тогда просто передаются знания, обычные знания,
по обучению, как бы по увеличению уровневости, что ли, мышления, с точки зрения того, чтобы человек понимал, что созидание — это есть истинный статус, например, свободной личности. И поэтому как бы здесь тоже противоречий не наблюдается. Следовательно, образовательная система, учитывающая такие конструкции реальности, она, естественно, должна быть, в том числе и такой, чтобы отвечать и на эти вопросы, и учитывать существование этих вопросов. И, как я сказал, так как технологии, которые являются глубоко личностными и могут не открываться, могут содержать очень высокую информативность и большой вообще опыт и багаж знаний. Следовательно, их надо учитывать, но при этом их не распаковывая. Тогда, получается, речь идет о сопоставительных, ассоциативных потоках знаний. Значит, и вот то, что касается ассоциативного знания, это значит, получается, что говорится физически, вообще о другом. И ассоциативно вы можете, примерно как ассоциативно, там уровень многообразных связей, многомерных связей, где понятие ассоциации достаточно прямолинейное сравнение. И в соответствии с этим вы можете активировать весь имеющийся потенциал личности, передав слова так, как вы считаете в данный момент нужным. Следовательно, ответ на стандартизацию, упрощение – это всегда ответ такого плана, что любое упрощение, любая стандартизация – это технология, которая в стандартных фразах содержит то, о чем я сказал. То есть весь многообразный спектр образовательных технологий, учитывающий в том числе конфиденциальные системы восприятия. Вот это тот вопрос, на который я хотел ответить, и он, вообще говоря, позволяет, как я сейчас сказал, давать стандартизированные системы, но кто знает истинно фундаментальный смысл образовательный, должен учитывать, что под простой системой содержится то, о чем я сказал. И учет на духовном или на логическом даже уровне тех знаний, о которых я сказал, как принципы образовательных технологий, позволяет образовывать простыми вещами, но комплексно, с учетом вечного воспроизводства знаний. А понятие вечного воспроизводства, вечности воспроизводства знаний – это тоже специальная технология. Учет в том числе конфиденциальных систем – это тоже один из факторов вечности. Ибо личность вечная, она безгранично развивается и имеет право развиваться в какой системе захочет, и куда захочет, и где захочет, и что показать или что не показать – это то же самое, принцип проявления свободы воли личности. Как я сказал, другой вопрос, когда речь идет о каких-то деструктивных системах, тогда просто надо обучить, но опять же обучить. То есть перевести на критерии созидательного мышления или созидательного развития путем обучения. И вообще говоря, в принципиальном контексте любые разрушительные системы, технологии можно рассматривать как просто необученные системы, то есть не имеющие знания созидательного развития. Вопрос гармоничного, созидательного, вечного развития – это вопрос в данном случае всего лишь навсего правильных знаний, технологически правильно построенных, правильно переданных. И, в общем-то, получается, что особой задачи здесь нет, вообще говоря. То есть, чтобы даже решать достаточно большие, принципиальные уровни в адекватном уровне реакции на реальность, часто в конечной формулировке получается, что логически задача выглядит очень просто. Дальше я перехожу уже к тому, что касается, например, в данном случае есть такой вопрос, который возник уже здесь, в виде, скажем, листа бумаги с текстом. И здесь так как я обратил внимание, что есть лист бумаги, то есть физически выписанный вопрос, связанный в первой части с работой по сферам и относящийся к уровню предуправления, например. Но технологическая часть здесь такая, что я передам в телепатии ее сегодня с 10 до 11 вечера, именно работу по сферам. По возможности посмотрите, как я передаю
Физически этот вопрос находится вот в первой части лица. Значит, сейчас объясню, если мы рассматриваем облик человека, который написал как лицо, соответствующее, например, по параметрам этому листку, то можно рассматривать верхний, в первой, я называю это первая часть, сверху, снизу как бы вторая часть, и можно передавать просто информацию на лицо телепатически. То есть я вырисовываю сферу и передаю в область лица. Дальше человек, если вы видите перед собой информацию, вы можете либо от нее отклониться, не принять, либо принять. Значит, посмотрите, как я делаю, именно вот по сопоставлению как бы с телом человека, передачу информации в телепатии. Поэтому я сейчас вот не отвечаю вот по первой части, хотя затронул как бы какие-то например, принципиальные вещи, касающиеся этого вопроса. А вот вторая часть связана с тем, что вопрос формулируется так, что хотелось бы совместить ваше учение с музыкой. Если бы вы дали какие-либо советы или рекомендации, то мне очень помогло бы. Значит, вот вопрос, он, кстати, достаточно важный с точки зрения, в том числе, образовательных технологий, и он основан еще на том, что если вот прислушаться к звуковой форме передачи информации, то часто она бывает до 90% информативна. То есть тембр голоса, это часто является основной, или там стилистика, да, например, некие специальные оттенки не физического уровня, они являются носителем информации. И в связи с этим, когда мы говорим о том, что с точки зрения музыки я мог бы порекомендовать и, значит, как-то, значит, ориентировать на использование, например, моих технологий в сочетании с музыкой, то здесь есть, ну, в принципе, достаточно простые аналогии, которые я в сегодняшней лекции показал. То есть, если мы имеем воспроизведенный звук, например, да, в виде физического звука, как реальность, то, в принципе, звук, который еще не воспроизведен, область как бы предуправления, предуправляющая область или область предзнаний, она существует в виде как бы целевого действия музыканта или целевого желания того, кто слушает музыку. Следовательно, управляющие системы можно закладывать в импульс волевой музыканта, то есть там группы мышц, его разум сосредоточены на том, чтобы там извлечь какой-то звук, да, например. И, соответственно, это находится в области до обозначения самого звука физической реальности. С точки зрения сегодняшней технологии можно, ну, получается, играть душой, когда вы не оформляете конструкцию в логическом уровне, и тогда ваша музыка имеет, каждая нота становится вечной для восприятия вашего же и всех других. То есть вы можете это сделать даже на оптическом уровне. Стоит только посмотреть в уровне предуправления, как располагаются уже активированные системы, а вывести, состыковать физический звук с проявлением души. И тогда получается, что каждый звук, он становится вечным и управляющим по создательной технологии. Причем, вставив задачу изначального управления для макроспасения, тогда и звук будет управляющим. Аналогично, ну, тоже можно сказать по примерному как бы соотношению к уровням, которые мы наблюдаем в восприятии и которые относятся, например, к живописи, когда, если мы говорим о тех картинах, которые существуют долгое время и при этом увеличивают свой потенциал, то в данном случае есть простой элемент в понимании, что изначально заложенный смысл вечного развития, он просто накапливается и усиливается. Поэтому по аналогии, если вы делаете сейчас управление таким, которое было бы вечным даже в своей как бы маленькой итерации управляющей, то дальше это будет еще сильнее. И как только вы, например, ставите целью, значит,
ну, вопрос, например, а зачем вот сейчас нужно делать вечным или что надо делать вечным? Все подряд или, например, там что-то конкретное, нужно ли для этого иметь творческий посыл, чтобы что-то сделать вечным, или делать это просто стандартный такой, что ли, обычной, даже логической процедурой. Лучше это делать в стандартном варианте обычной логической процедурой. То есть каждое действие должно быть правильное, как вечность в плане там, бесконечных вечных связей и реальная вечность, например, конкретной личности. Соответственно, то, что исходит от человека, от личности, который занимается вечными технологиями, желательно, чтобы было вечным во всех уровнях, потому что критерий вечности в будущем – это есть критерий текущего состояния действий. Даже с точки зрения оптических элементов, свет, идущий от одного источника, имеет обратное действие такое же, если вечный источник, то и обратное действие вечное. И поэтому лучше, чтобы это по возможности было логической задачей. А на творческом уровне, когда как бы создаются вечные конструкции, там, живописи, прозы, например, в области поэзии или музыки, то это, я считаю, что как показатель того, что такое явление существует, и что желательно, чтобы оно было повторяемым. Например, я вот даже могу просто отнести с таким простым достаточно уровнем как бы логического, что ли, фактора развития человека, как решение какой-то математической задачи. Когда человек очень долго решает, он может прийти к тому, что не обязательно математической, химической, вообще в области логических знаний, что как бы творчески он получает ответ. То есть ответ является аккумуляцией большого количества логических знаний. Но ощущение творчества возникает, когда ответ, например, получен. Так как вы можете работать на системе прямого доступа, в том числе в информационных системах, речь идет о прямом доступе не только по управлению, например, физическими событиями, в том числе прямой доступ по информационным системам, то вы можете сразу получать нужные ответы, и понятие творчества – это есть ваше движение. В данном случае вы все время находитесь в состоянии спокойного творчества, которое приводит один и тот же точный результат. Для систем спасения важно эту технологию отрабатывать по возможности. Я просто приведу пример, свою конкретную технологию, связанную с решением, например, математических задач. Я просто-навсего на определенном уровне, когда требуется сочетание в решении задач, я просто их отмечал, как маркировал логические системы, а ответ всегда видел в решении. И логические системы просто подводил под то, что существует в ортодоксальном плане, как объем информации, относящийся к данному объему, например, предметному. Если мы говорим о музыке, то, в принципе, эта технология универсальная. В оптике мы имеем достаточно прозрачные связи, и, например, чтобы звук был вечным, достаточно что сделать? Либо активировать как-то сильнее мышцу, причем конкретного пальца, если это, например, скрипка, да? Или же, если это, например, саксофон, значит, надо усилить, например, движение мышцы ноги. Не обязательно это будет работа легкого. То есть можно спокойно просчитать, что нужно вообще активировать в действии, чтобы получить вечную конструкцию звука. И тогда получается, что, во-первых, это творчество ваше становится интереснее, и вы имеете конкретные канонические, то есть стандартизированные системы, что нужно делать, чтобы так получилось. А вечность — это значит, естественно, она должна быть реальной, то есть, значит, там нет глобальной катастрофы в любом случае, но вообще и не должно быть вообще никакой катастрофы. Значит, вы должны по пути исследования такой технологии решать все текущие задачи, о которых я говорю. То есть предотвращение возможной глобальной катастрофы, прямой доступ и так далее. И вот текущие задачи здесь тоже решаются либо технологически с использованием моего лекционного материала, прямо в конкретном промежутке можно отрабатывать те же звуки вперед. Если концерт состоится впереди, каждый звук можно отработать за несколько дней, за месяц, за любое время вперед.
И тогда вы, проигрывая в обычном, как бы стандартном варианте, будете иметь, значит, реализацию вечной конструкции. Чем больше будет таких систем, тем мы будем больше иметь уже концентрацию коллективного сознания по вечному развитию. А лучше, если у вас бывает такая возможность, вкладывать эти элементы вообще даже в обычное бытовое поведение. Например, там покупка, что-то, вы пошли в магазин, что-то купили, вообще что-то делаете, по возможности закладываете в свои действия такой смысл. И тогда вы будете иметь уже соотносимое с действительностью вечного развития, ну, в том числе количество конкретных действий. И при обучении, например, учеников, значит, вы можете говорить, что вот идеологическая цель, она рождает и технологию. Если человек делает что-то с точки зрения идеологической задачи и знает, что это реализуется как идеологическая задача, он получает какие-то конкретные технологии, подтехнологии. И вообще говоря, значит, соприкосновение с этой идеологической задачей делает, во-первых, вас реально устойчивее, то есть реально защищеннее и реально, вообще говоря, и находитесь в этой системе. Просто другой вопрос, что если кто-то пока не знает, он начинает создавать там, ну, как бы вторичный, что ли, фоновый уровень, который разряжает, например, концентрацию, или же вводит свою совершенно независимую позицию, которую надо учитывать и образовывать. Если вы находитесь в магазине, то образовывать как бы это не входит в социальные нормы поведения. Образовывать надо через образовательные программы. И поэтому вы просто должны, ну, хотя бы в телепатии передавать вот задачи вечного развития, или хотя бы по возможности как бы передавать, ну, прямым, что ли, уровнем передачи, бессловесным, так скажем, да. Поэтому образовательные технологии, которые учитывают, там, например, звук слова, звук звука, например, с учетом несущей способности звука, это тоже специальные образовательные технологии. Можно информировать, например, звук там, песни так, чтобы был целевой заложенный смысл на, например, макроспасение, и смысл заключался в конкретных уровнях управления, что вы хотите передать через этот звук. И, в принципе, ну, таких технологий достаточно много. Можно просто работать на уровне, например, зданий, даже там каких-то строений, которые все видят, и вкладывать информацию там, вечного того же развития, воспринимая знания, соединить каналы с уровнем восприятия тех, кто это воспринимает, тогда вы будете решать задачу всего человечества с использованием, например, известных человечеству систем. И при этом это можно делать, ну, не обязательно только здания, это могут быть компьютерные сети, игры, технологии, вообще интернет, база, названия интернетовских программ, названия сайтов и так далее. То есть, например, кто хочет передать знания о сознательном и вечном развитии, может, например, войти в систему, ну, предположим, там есть система поисковая Рамблер, и на каждом названии просто вставить управляющую систему, которая касается того, что заходящие в Рамблер имеют эти знания. И вы таким образом будете передавать знания более интенсивно. Следовательно, ну, как бы информационный уровень в виде, как бы, ну, скажем так, довесочной, что ли, части к проявленной форме, предположим, слово это или звук, а довесок, так скажем, управляющий информативный элемент, который неправильный в виде слова, может быть, вообще говоря, именно вот таким, которым вы хотите, но это может быть только созидательная конструкция, то есть довешивать какие-то деструктивные системы, как правило, это нельзя, вообще говоря, даже сделать с точки зрения как бы быстроты передачи, вообще принципиально сейчас это уже неэффективно. То есть сейчас это уже тот век, который говорит о том, что должны быть только технологии созидательные. По возможности сделайте вот сейчас анализ, почему это неэффективно, ну, там, стараться, если кто-то будет пытаться делать, например, другое, почему он не может достичь цели. Вот просто проанализируйте, например, в рамках сферы радиуса 50 сантиметров передо мной и докажите, что
только можно так делать созидательно. Докажите по возможности там очень за быстрое время, а я понаблюдаю. Вообще говоря, вот я сейчас понаблюдал в рамках, причем локальной сферы, значит, я получил очень много строгих совершенно доказательств сейчас, вот уже даже тех, кто в зале находится. Причем доказали абсолютно все, вот я сейчас просто уже посмотрел. А одно из доказательств, которое вот, ну, как бы на равных условиях я здесь могу привести, это то, что вот в логической схеме это очень просто видно, что деструктивное действие не содержит самого носителя в бесконечном варианте развития. Любая деструкция, любая деструктивная мысль, там, разрушительная, она рождает смену нормы событий по вечному воспроизводству и как обратная волна бьет по принципу самому носителю. Поэтому деструктивная система, она не может закрепиться. И как бы это одно из логических доказательств, в общем-то. Ну, или, так скажем, околологически, связано еще с духовным проявлением восприятия реальности. Так что, таким образом, вы можете набрать и другие доказательства, и, следовательно, вы можете достаточно смело работать в этих технологиях, потому что ничего деструктивного туда все равно не попадет. Если даже вы находитесь, например, в системе, ну, там, других мыслеформ, если это, ну, предположим, там, вокруг много людей, которые думают по-разному и которые могут, например, не знать, да, технологии в данный момент. И тогда вы можете работать в любой, вообще говоря, вы можете работать в любой среде. Потому что будет проходить только то, что является позитивным. И поэтому можно работать спокойно, независимо, в общем-то, даже от внешних обстоятельств. Можно работать как бы в условиях, когда, предположим, там особо нет времени там, или нет специальных условий. То есть вот работать созидательно можно везде и в любых условиях. Лучше, конечно, если есть время, работать в условиях там, более спокойных, чтобы иметь аналитический уровень, но это не является обязательным условием в технологиях вот, познания, образования, которые я преподаю. На сегодня я закончил эту лекцию. Спасибо за внимание.